За рулем ездит, пья, под наркотой пьяный, 30-й у него. Хоть он и был в Полоне, ему повага, шана, блядь, ну, пацаны, но вот так же ж, нельзя себя вести. С мусорами, с... со сметям приходить и людей подставлять. Когда, когда всех выгнали, меня выгнали, Алексея Ивановича выгнали, а их за лентой оставили. Когда разбивали стекло, его вытянули, просто левый эвакуаторщик, Открывает дверь, которая взрывчатка. Я, и... я видел? Я видел, да. Это это да, видел. А Заехал на Ну, это. это же все, блядь, работа ихня, понимаешь? Давай сейчас допустим такой беспредел, чтобы, блядь, каждый мог, блядь, шмалять, куда хотеть. И все, и пиздец. Ну, короче, вот. во я на воюю. Это, это радость. А по-друге, при чем тут беспредел? Люди поставили машину с рекламой возле входа, чтобы им звонили. Я не за это. всем военным бесплатно. Пацанам, военным, полностью, юридическое сопровождение бесплатно. Ну я не сталкивался, но даст Бог мне не придется сталкиваться. но я не верю, что бесплатно. Вот, Для... Я не... веськовый, есть видео даже для військових. Я их пригласил на стрим, они у меня 5 часов на стриме сидели. Если у кого-то есть какие-то вопросы, пускай приезжают и военные, которым они помогали, именно военные, не те, которые, допустим, вот ты попал там, где тебе это ЦК ты звонишь им, они обычные адвокаты, обычные адвокатишки, которые приезжают и просто дают консультацию. Если у тебя есть какие-то подставы для того, чтобы, блядь, это самое, как его, для того, чтобы... Э... Я никого... Еще раз, я просто хочу обозначиться, что я никого не защищаю. А что мешает человеку показать документы в стране, в которой идет война? Знаешь, что мешает? Да, вот... Ну, ну, смотри. Вот смотри, мне, например, не проблема показать подожди, документы. Подожди, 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 я тебе еще скажу. Мы на, в Днепровском районе 19 января сечня этого года, меня пригласили люди. Просто пригласили сюжет, там, отжимают у них бля, парковку у, ко у, у кооператива. Обычные а люди, они платят 500 гривен за парковку, за свое место. 500, не полторуху, не двушку в месяц, а 500. И тут у них бля, 20 лет или 30, они, бля, у них был кооператив, стояли, приезжают военные. Три, два пикапа, один ЭВАК, нульсовый ЭВАК, который уже год по Киеву ездит в Уралесе. Запакованный, там все готовы, там и мигалки, страбы, там все, носилки, это самое, как он, короче, все, что надо. И он, они цепляют, с полицией цепляют, мне показывают видео, где они цепляют троса, блядь, рвут лестницу, чтобы кооперативно второй этаж не поднял. Я это вижу, я фига. а, говорю, а где машина? Говорит, а вот стоит машина уже пятый день, ЭВАК. ЭВАК, который должен, блядь, пацанов спасать, возить. Я вызываю полицию, короче, кипиш, до 1 часов мы находим чей-то ЭВАК, на какой части стоит военный, военный нам офицеры, да, там, НГУ свободовцы говорят, там, все, завтра мы приедем, разберемся, там, что-то по шапке получим. Утром, в 9 утра, замест нацгвардейцев военных, приезжает полиция, человек 20, ТЦК приводит. И всех, кого не лень, неважно, журналисты, Алексей Иванович, дедушка, 68 лет, и вы видели, что вот с бородой? Да, да. за так его пакуют ТЦК, блядь, в машину, то с ментами трое, блядь, как тряпку, тянут в машину, блядь, и проверяют, если вы документы, запугивают. Ну как относиться, допустим? Я говорю там конкретно, там, шевченкиские ТЦКшники, это мальчики по вызову вообще. Их полиция использует, захотели, вызвали, блядь. Они пакуют всех, блядь, и просто когда кого надо. Полиция их прикрывает, они пакуют, неважно, есть у тебя, они там разберемся. Это же тоже ненормально. Какое должно быть отношение? Я не говорю, что все такие. Есть нормальные пацаны, которых я знаю в ТЦК. Но их очень мало. И боевые есть пацаны, да, этого нет. Я вот об этом и хотел сказать, что, понимаете, идет такое время, что за три года здоровье явно не добавляется. И вот у меня, например, друг с вот, браворов Боря, он, у него 17 осколков в теле, блядь, его не увольняют. Хотя он уже и... Где ты? Так кто я? Павел. Это да кому вопрос? Ко мне? Я в Николаеве. Э, и вот он, и он ходит по прилукам, и он с, с ним снимают видео какие-то, его достают, блядь, этим. А что он должен сделать? Послать всех нахуй и уйти в СЗЧ? во-вторых, Зим... снимают, допустим, ну, должно быть какое-то видео, да, я почему снимаю все? Потому что меня называют там, блядь, провокатором, что я подрываю там боя... это, военный дух, там, что я там, я не знаю, там, работаю на врага, там, меня внесли в миротворец. Правда, после моей встречи в прямом эфире, да, они меня сняли, потому что, я блядь, их размазал в прямом эфире, этого миротворца. Что они продажные, что они за бабки, сука, в людей вносят. Я доказал это, они сняли. И таких моментов куча, понимаешь, когда вот говорят, ты такой плохой. Если говорят, значит, есть чего-то. Если нету, так ну, докажи. Если следующий день слова, это пыль, да, то есть мне приходит, я все записываю. Я пришел с записью и ушел с записью. Если я что-то говорю, вот я говорю, да, то есть имя у человека. Я говорю, знаешь, я говорю, мне люди верят. И он сомневается, я могу стрим любой поднять и перезаписать. Там, где были, вот эти, и там, где были вот эти ТЦК Голосеева, там эвакуатор стоял, три часа. Кто его платил, знаешь? Да откуда я знаю? Ну, а, лишь... я, а я знаю, знаешь, что я сделал? Я, блядь, нашел властника этого фирмы, Экспресс-Т. Вызвал его по-хитрому, -по сказал, что я от Голосеевских в полицию приехал, по Алексея, Алексея Петровича сказал. А, да, я говорю, ну, там надо с вами поговорить. Он ко мне выходит на улицу, я его сразу говорю, иди сюда. и если оплачивало его. Это по той ситуации, да? Да, это ТЦК проплаченная была тема, потому что у ТЦК там свои они принимают, берут бабки, не все, конечно. Вот, И они просто адвокаты рекламу давали и забирали клиентов. Потому что если клиент заходит, там они еще через знакомых выходят, дают бабки, человеку А тут адвокаты дают просто адвокатские услуги. вычайные адвокатские услуги. Договор заключаешь, официально все, там прописывают сумму. там на год адвокатская, там, ну, там, как называется об, обслуживание и все остальное. Это просто дележка была, блядь. ТЦК не понравилось, что у них бабки уплывают из-под носа. Ну, это я так вижу. И из того, что там произошло, я понимаю. Эвакуатор проплачивали. Во-первых, когда пришли деньги я проезжал мимо, просто подошел, я спрашиваю, свечи говорю, в чем дело? Ну вот позвонил анонимный звон, звонок, что в этом автомобиле взрывчатка. Я говорю, да, и ваши дети я видел, я видел, Видела. все. Я потом еще заходил <плодисмент> на телеграм-канал, смотрел. Мне было интересно. Но я не увидел там ничего такого, чтобы Этот паренек молодой, который, да, что-то он сказал ему вслед. Он уже заходил за калитку, этот второй, который в ТЦК. Он уже зашел за калитку, потом вернулся, взял его за шкуру. Он уже а что-то ему ты там слегка говорил. Покажу полностью все. Может, этого ты не ты видел? Ты видел. Сейчас. Еще раз, давай пересмотрим. Я что-то пропустил. Это цикачка. По фамилии Компас, который бухает который в 22 году в подвале сидел пьяный две недели, блядь, и когда пацаны просились на передок, он их, блядь, ну туда. Он их не мог, пацаны сами ехали, без оформления, без ничего защищать. Ну, что много рассказать. Потом Алексей Иванович, он его ловил, когда они там, блядь, пацанов пьяные ловили где-то на Голосеевском районе, еще в том году. Алексей Иванович его узнал. Вот сейчас я покажу, примерно, как это выглядело. да это уже после. А, ну да, да, вот сейчас он... Вот я иду к клетку. Ты мне бороду улупил, за что? Не, не это не то. Подожди, вон тут слева. Вот он много бороду дал. Да, он падал на автоматом, он по голове задел, задел. За что у него просто ударил? Давай еще раз, я А, ну. Это, ну, это ж не так было было, что Подожди, подожди, давай еще раз. Подожди. Смотри. <вот> <Kristen! пушевать> еще раз давай. Он ну, тут больной, это понятно. И он выходит, идет в тупую. Смотри, идет да. просто. Вот то, что он снимает. У него просто в руках была камера. Все. Это было, было не так. На, на тех видео, которые я смотрел, это было не так. Ну так подожди, это же неправда. Я тебе стрим с моего Это правда, но... Это начальник, да, и вот и Кухарские голову влупили нормально, ты не ш... Садина была на голове, блядь. а, на голове, на голове. Ну. а чего была от автомата, потому что спала с ленкой. Ну он падал, да, неважно, но он его рубанул. За что? Это что он с камерой стоял. За то, что помогаю помешаем деньги, блядь, считать. Во ну, всей Украине. Ну ты же видишь сам, блядь. Ну их ловят и, в ТЦК. Начальников задерживают, блядь. В Буфе влупили. В Киеве начальников сколько влупили. Да, блядь, как хуй. Мы я хуй его знает, когда мы работаем. Ну вот я тебе говорю, потому что я вот в этом варюсь. Я каждый день. У меня, тут, бля, в день бывает по три вызова полиции. И нет хорошей жизни. Потому что у меня дочку сняли, закрыли как уголовное дело, блядь. А знаешь, как полицию покарали? Они втихаря скали, даже мне не сказали. Единственному родственнику, который есть в Украине, у моей дочки. Знаешь, они даже мне не сказали. У моей дочки сейчас нету фамилии моей в России. Не мама его сейчас не моя, не моя фамилия. Потому что ей мешал Интерпол. Пришли, блядь, русские эти адвокаты, заплатили бабок. В сметях втихаря сняли. Знаешь, как покарали полицейские, потому что они закрыли 115-ю статью. Підробили експерти. І то я прийшов, блядь, я скаргу, вони говорять, ми все законно зробили. Я в прокуратуру району, ми все законно зробили. Я стою, вийшов, говорю, ідіоти, я знаю, як знімаються, блядь, люди з розвідками. Нужна встановити місце знаходження. Ніхуя, блядь. Я, блядь, в офіс генерального, я скасував ту постанову. Так знаєш, як наказали, Бо незаконно вони закрили тіло, вони самі афіли. Всіх поліцейських наказали, знаєш. суворо попереджено. И когда я это прочитал, я сказал, я, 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 с вас всю кровь выпью, блядь. Вы будете у меня работать. Будете. И на благо людей. Суворо попереджено, это, блядь, у нас. А ДБР не расследует сейчас. Почему я ДБР на ДБР хожу там, блядь? И издеваюсь, они у меня паспорт украли, я полицию на них пока. прямо одна в ДБР. Ну, за паспорт тоже смотрел, кстати гвардейцами никто не представляется, Почему не них крыша хорошая, им все можно, потому что ТБР все боятся, и полиция, и прокуроры, блядь, и СБУ, там все отделы есть. Я не боюсь, я через забор привлазил, блядь, и что? Вызывает на меня полицию, говорю, ну, ну давайте, что за что я поручу, блядь? Я нахожусь в государственной установке, я снимаю, я буду снимать. Я ничего не поручу. На официальном сайте ДБР Украины нету ничего, что я не имею права снимать, что заборонено. Нету ничего. Ми з поліцією перечитали, блядь, все, поліція прийшла. Ну, вибачте, ми нічого не можемо. Він ну, нічого не порушує. Я б не порушував. Чому мене вимоги незаконно, не вимагають. Да, блядь, хуй. блядь. С первого раза хуй разберет. Что, блядь, вот всем мы этом, блядь. Конечно, блядь. Но По это этому, поэтому, поэтому, поэтому я беру телефон и всегда снимаю. Потому что я не провоцирую, я всегда подхожу сюда вежливо. Добрый день, там, можете это, полиции, когда штрафую полицию на синих номерах, заставляю полицию штрафовать полицию на Ну, я вот сейчас написал письмо в сухопутные войска о своей редакции. На следующей неделе у меня будет целые сутки, я буду целый, ну, с утра до вечера с группой ТЦК по с пинтами. Я только условия поставил, только в рядовый портал, центр. Никаких метро, никаких нет следующей неделе у меня будет целый день стрим, с до вечера, чтобы украинцы побачили, бля, потому что у нас много ИПСО тоже, много ИПСО. У нас тоже вырезают наших эфиров, да, вырезают, подписывают, и... а там неправда, понимаешь, в чем в чем проблема. И наши все хавают. Да, то есть вот я за это и хотел там, так, нет, так, это и есть, я всегда говорю, блядь, нельзя судить ни по кому, блядь. Не вся полиция плохая. Есть полиция, и есть менты, а есть сметя. Есть Сметя, прошу державную. Сметя. Да, не и, требует, не и, требует, и, не. это факт. Но я же и нормальные люди, которые. Он нам ходит по этим прилукам. Я с ним не виделся уже год. У него 17 осколков в теле. И, ну, его заставили так делать. Платит ему 20 тысяч гривен. Я уверен, что он... Ну, Свиней бы растыл бы и больше бы зарабатывал. Слушай, он может взять телефон спокойно, ходить и снимать, фиксировать, как даже люди отвечают. Я бы до их месяца так не делал. Если есть провокация, то люди сейчас ненавидят. Потому что они упустили момент, блядь, и когда есть фейки, надо, блядь, сразу в эфире показывать, находить людей, и чтобы это было открыто и прозоро. Они этого не делают, дурачки и против себя настраивать народ. Как и полиция. Так я вот пришел сегодня вчера, генерал пробился бля, там, в Киевской области, щадил. Пробился к нему, я говорю, блядь, что вам мешает, блядь, просто открыто работать, блядь. Я понимаю, что там, ну, есть интересы. Я понимаю, что там, я где-то хитро делаю, ой, что, чтобы они вышли ко мне. поговорить с ним, блядь, на развод Я хочу, же, моя дочка жила, блядь, в правовой державе что-то случится, не дай бог, у моей дочки, у другого ребенка. Что там, если это будет сын какого-то, блядь, начальника райдела, чтобы оно не заминалось и не растягивалось на десятки лет, сука, когда люди с ума сходят от бессилия и без, предела. А я знаю, о чем я говорю. Я сам, блядь, 4 года, блядь, ходил, судился, блядь, до Авакова доходил, блядь. И мне, ну, короче, я не хочу рассказывать, у меня много чего было. Хотя благодаря этому научился работать хорошо. Блядь, я лучше, чем любой скидак или За пять минут еще Просто вы как-то все берете и всех под одну гребенку, знаете? Я, вот я, вот не, так... я, никогда, никогда под одну гребенку не брал. Если я говорю, что Шевченковский рай видел сметя, там все сметя, вот Шевченковский, Кипровский, Дарницкий, Голосеевский после этого случая, это все заказуха полиция не должна выполнять заказ, да, что им денег закупили. Я никогда не говорил про всю полицию, про все ТЦК. Я вам говорю, ТЦК Шевченковская, это мальчики по вызову. После того случая, когда их привезли, когда-нибудь слышал, чтобы ТЦК пришло в министерство какое-нибудь? Нет, не слышал. А вот у нас было. Мы стоим Но у меня не было времени этим заниматься. Ну. Не, я понимаю. Так подожди, я тебе просто рассказываю. Я после этого, когда нас поканули, увезли, отпустили, конечно, потому что мы, мы, ничего не порушили. Я, я ворвался в ТЦК Шевченко. Я начал снимать всех, блядь. Я, меня на полицию выкликали, СБУ на меня выкликали. Я говорю, идите нахер, блядь. Я ничего не порушил. Я ничего не порушил, мне ничего не было. Но я сказал, я хочу мальчиков заказать. Почему полиция может заказывать мальчиков, да? А я не могу заказать, мне надо двух тцк с машины. Ну, они на меня смотрят, когда на дурачка, я понимаю, что это глупо выглядит со стороны. Ну, блядь, ну это правда. Или я как-то пришел в, ц... в администрацию, в КМДА. и говорю, продайте мне перепуски, я 300 долларов насобирал. собирал. Они на смотрят такие дурные глазами, у нас не продаются они. Я говорю, как не продаются? Парикмахеров есть перепуски. У девочек, которые губы накалывают, есть перепуски ночные. Это же объекты. Это стратегический наш объект. Е е е да, ну, это смешно. Я понятно, понимаю, что но я подскажу нормальный вопрос. А почему? Откуда у нее? Она только могла купить ее. Ну да, это все покупается. Это... Ну, так я прихожу, ну, я понимаю, что она выглядит на первый момент, ну, смешно, называть назвать провокацией. Ну, как провокация, если я, блядь, факт выявил я? И не один. СБУшники не имеют права с этими перепусками ездить. Вообще не один. Я их ловил в центре сколько, в если сколько. Внутренняя безопасность СБУ мне говорит, Вася, ну, они не имеют права, это, это незаконно. Они просто их вешают для того, чтобы за парком места не Какой-то Ну, это, это правда. Это все у меня в прямом эфире, блядь. Я ходил после этого, блядь, в СБУ пришел, блядь, говорю, давайте, Красиво Василию у меня. Я говорю, бля, я буду ему звонить. Я говорю, блядь, давайте мне давайте на полиграф, там, блядь, я же у меня в миротворец, в смысле, я же, блядь, предатель родины. Я готов пройти, берите мои телефоны, мне нечего скрывать. Они меня смотрят на дурачка, иди, Вася, отсюда, мы тебя знаем. Я говорю, ну, так, ну нахрена такое? Чего вы так допускаете, что у нас любого человека могут, блядь, просто разорвать морально? Ну, меня не сломать, да, допустим, я, блядь, ну, я поехал к теме, и к теме, и к теме, и, тем, и поговорил, блядь, они все руты позакрывали, блядь, обосрались, нахуй, и все. Просто обосрались. И ко мне и военные звонили, там, и выставляли этот, как он, ну, и Штирлиц, как его, ну, такой у ну, него там телерогал мощный военный. Я с ним пообщался в эфире, ему все рассказал, я говорю, зачем вы людям это неправду? А что мы неправда? Вот я не вас статьи про меня. Фотография моя, данные другого человека, что я мент какой-то бывший, блядь, работник. Ну, как вы такое можете непроверенную информацию доносить людям? Неужели деньги, для, для, даже для военных, ну, Деньги такие могут говорить. Я деньги не брал, это нет статья, там я на журналистку говорю, я понимаю. Так вы же переверяйте, придете, поставлять. Я думаю, я ответил на ваши много вопросов. Да, на много. Вопросов нет. Я думаю, что вы и услышали, что не все люди там. Я это знаю, я ни разу не говорил, что все ТЦК платит. Я ни разу не говорил, что вся полиция хреновая. У меня есть конкретные факты. Я не могу сказать, допустим, про житомирских полицейских, что они плохие, или ТЦКшники житомиров плохие. Я даже про киевских всех не говорю. Я говорю конкретно, там, где у меня были ситуации. Это Днепровский район, мальчики по вызову. Когда он у меня стоит, меня переверяет, но я -то, у меня все хорошо. Я говорю, у меня есть. Я же проблема того, что я журналист. Я ему сейчас уголовное дело против него открыть, потому что он перешкодит журналистские деятельности. И это будет правда. Я возбужу его. Я говорю, а начальник райотдела стоит возле меня по гражданке, и без документов. у него нет силы, что он, блядь, он мне говорит, что я начальник, я говорю, блядь, я по паримски Я говорю, переверяй у него документы, вначале у него, блядь, а потом я тебе буду показывать. Так начальник убежал, блядь, а ты АЦКшник не проверял у него. Потом по гражданке, руку удостоверение, у него нет. Он сейчас не полицейский. Всі повинні носити військовообліковые документы прийти. Все. Пожалуйста, проверяйте. Я у него не буду. А что ты у меня проверяешь? Ну он плечами живет. А ну а почему так, вот его... тоже вот такое разделение? Я у него не буду. Это вопрос не ко мне, потому что это одна спайка. Многие это ЦКшники, я же не про все говорю. Есть работа с ментами в спайке, Работают в спайке, Они зарабатывают деньги. Для кого война, для кого мать родная. А проблема. Ну, да, всех. просто а людей, а людей, а вторые а как-то а живут по-другому. А и проблема, вступает... проблема начальства да. ТЦК, что они их не карают, блядь, вселюдно не звильняют, не показывают, блядь, что если провинился, блядь, что у нас все равны в Украине. Так само и полиции. Они покрывают свои. к ним такое отношение. Я когда читаю отзывы, блядь, как у нас народ не, ненавидит ТЦК, блядь, и полиция, я наоборот, на фейки там, у нас много фейков. Не верьте, проверьте. Потому что я не видел ни разу хоть одно видео, кто бы довел, бля, что там что-то склад Нету начала, нету конца. Есть у кого-то куда-то тянут. А за что, при чем, как бы вот было и все остальное. Вот там было в интернете у нас в Киеве, я с ТЦК Киева ругался. Вот там ребенка, трое детей, отец одиночка. Да он просто развелся, у него там, ну, ребенок с ним, блядь, но он не позбавлен батьковских прав. Он не оформил документы изна... про место места проживания детей. Понимаете, в чем дело? Я, -то пони... ну, я понимаю, о чем. Я понимаю. И я это объясняю. Я могу в любую ситуацию ну, просто сесть, и разложить ее. Мало того, что я разложу на словах, то есть этого будет мало. Я еще возьму и покажу, пацаны. Да, и вот там лежат пацаны их очень много, посмотрите. А да я знаю, я там да, лично стали. А если наши посадовцы так не, блядь, не разворовали, У нас в Киеве выделили просто один из примеров. 150 миллионов выделили на инвалидов. Вон он, как он Гену, Он вот там. 150 миллионов выделили на инвалидов в Киеве. 60 сразу украли. 60 украли сразу. сразу же 60 украли. Это считай, 40% сразу же в карман. Под всех сумм. Даже больше. Это 70-60% идет в карман. Остальное доходит так вот, на что они их выделяют. И так везде. Мы вон, посадили, ну, закрыли это всех, ну, все руководство Киевского взяли. Они сволочи офигели, они лавочку стоит 16 тысяч гривен, они закупают их по 20 29. Это считай тронуть. Это, блин, возможно, жизнь, жизнь одного пацана. 11 миллионов гривен видели виношел, на чтобы снять асфальт, на котором было три дырки, на там сколько там, метров 200, бля продолжительность, небольшая, тротуар. И положить брусчатку. Вот за это 11, 11, еще лавочек докупили, 29 штук по 29 тысяч. И урны по 6 тысяч каждое, Во время войны. Как мне к ним относиться? А провел проверку, ничего не нашел. Я пришел за 5 минут. Нет откасал, просто... да? а я ты, не открыл делал. тендер, блядь, так. доказал, что они, блядь, и подписал за а Я, а, б... я, а, я б... скажу, был... ничего, что на ты, да? Ничего. М -м. Я тебе скажу так, мы когда-то были, вышли э, с Никифоровки, если знаешь. минкивка, Никифоровка, блядь. И я пришел, и открываю телеграм, блядь, и там написано закупка барабанов. Помнишь, что? Ситуацию. А в Киеве тоже закупали, и бля, сколько выжимал? Это, это ж там и было. Закупка барабаном. И я думаю, бля, я в натуре все делаю в этой жизни, бля, по совести. Или нахуй я вообще это все делаю, если в Киеве покупают барабаны, бля. Да ну да, было давно уже. Ну да, давно, конечно. Переясливый, переясливый, мэр, закупил. Небольшая сумма, Ну, так противно, когда это, блядь, мне военные рассказали, мы как там сюжет делали по Так это барабаны, маха. Я встречаю пацанов он стоит с двумя ртами, говорит, меня если валят, то я хочу чтобы партнера при мне, он по форме ходит. Он потерял здоровье, зубы, зубы ему даже сделать не Он списался, потому что у него проблемы, там, у него ранение такое было. Кстати, зубы, в Киеве есть стоматолог, который стал помочь. Одну секунду. Мэр Переяслава на сессии закупил на 200 тысяч гривен флагов на похороны. Ну, ты понял, да, когда похороны, uh -huh. ни один человек не получил бесплатно флаг. Они деньги выделили, никто не закупили. И перепродали? Да закупили, они через фирму прокладку. Типа закупили, деньги ушли, флаги они не взяли, 200 тысяч на карман. И все мне пацаны сказали, двое военных было, у нас пацаны все покупают. похороны, все покупают сами. Это, это пиздец. Я понимаю, но это правда. Это, бля, он, он мне на камеру рассказывал. Что, ну, там, это было уже в том году, по-моему. Ну, я могу это стрим достать, бы. Мы на Москву с ним стрим разговариваем. У него даже зубы, зубы не может сделать, он, надо ехать в Киев, потому что здесь у нас нету ни льгот, ни хрена. Ну, в Киеве, кстати, если надо, я вот э, недавно списывался с стоматологом в Киеве, э, если нужно сделать, то э, могу посодействовать в этом, ну, типа, дать контакты, нет, у меня, слава богу, нормально. Мы сейчас только боксеру будем помогать, это снайпер. Вот сегодня Ну, у него там нема вообще. Он энергетика убьет где Он Вот себе про все кости разбивает. Он дурак, блядь, Вас не могу, не могу. Не могу. Еще раз повторю, никогда в жизни я не говорю, что все, всех ребенку никогда. У меня фильтрация.